Всем привет! Всем привет! Мы с вами снова. С самого утра уже мчим по делам. Да. Заехали сейчас в 1000 мелочей, едем по ухабистой дороге. И вы на канале Якубики. Мы на нашем канале рассказываем, как купили старый дом в деревне и обустраиваем его под современный. Смотрите, там тишина, классно, природа, супер. И озеро. И озеро здоровенное. Да, заехали уже в 1000 мелочей. Купим Максим сегодня в ночь, и у нас не будет сильно много времени в деревне, чтобы там что-то поделать. Так, зажгем камин, возьмем мою маму Юрьевну. Посмотрите ее эмоции. Да. Сейчас снова она начнет сразу: не снимайте меня, сама хочет, чтобы я снимали 100%. Заехали в 1000 мелочей, купили такие вот магнитики. Не знаю, мне они как-то не очень нравятся. Я купила несколько штук. Там у нас на кухне есть ванная, на кухне есть шкаф, который надо, магнитики поменять, чтобы он хорошо закрывался. И есть и дверь, которую мы сделали, смотрите, в прошлом видео, в ванную временную тоже. Ручку не нашли, сейчас еще один магазин заедем, как раз Юрьевну заберем. Да? Инфинити поехала. Инфинити поехала, как в фильме это. Как это фильм мы недавно смотрели про катастрофу? Гренландия. Гренландия. Хороший фильм. Капец. Интересный. Да, посмотрите, Гренландия, прикольный фильм. Мы на изоляции посмотрели все фильмы. Все фильмы, все сериалы. Так что, если хотите что-нибудь, обращайтесь, подскажем, какой фильм. А Всё, может, вы в комментариях подскажите, какой такой классный, такой захватывающий фильм, чтобы мы сидели так. Не взяли ветрозащиту, может быть ветер. Вот мой райончик, мое детство здесь прошло. Центр города Бреста. Вот оттуда будет идти моя мама. А вот здесь мы играли с детьми в этом дворе. 14-этажка. А вот там река Муховец. Вот качеля стоит. Мы тут катались. А тут раньше был магазин продуктовый, а сейчас кафе Ташкент. Река Муховец. Вот тут мы играли. Тут были тоже детская такая, тут была только качель. И то она вот там вот была, где горка. Река Муховец. Мы в этой речке купались раньше. А зимой катались на коньках на этой реке. А вон мамуля идет. Мамуля! Да. А что ты не сказала ему спасибо? А, ты меня еще снимаешь? Вот холера. А ты красивая. Ой, красивая, да? Синенький шарфик красивый. Вот засранца. Садитесь. Садитесь, мадемуазель. Нельзя пукнуть теперь с камеры. Пукнуть? Девочки не пукают. Вдруг камеру увидите. Почему ты меня снимаешь? Потому что ты красивая женщина. Да, красивую женщину надо показывать всему миру. хватит. Вы читали комментарии? Нет. Что канал поднимется, если будет Женя и Юрьевна. А так ничего не светит каналу. Ну, это единичное мнение. О, елку уже поставили. Елка! Да? Чего вы не говорите? Без этого, без звезды. Без звезды. Наверное, опять футбольный шарик поставили. В этом городском саду тоже. Мы закупились в магазине, едем по дороге, смотрите, какие тучи. Максим говорит, что это снежные. Снежные тучи 100%. Как-то так темно. Как вечер. Ну, как сумерки начинаются, да? Вот. Мы ехали по дороге и видели, как машина везла сахарную свеклу, которую мы вам показывали на поле. О, какая земля черная. Снега до сих пор у нас нету. Хотя 31 декабря. Нет. Как 31? Мама в шоке. Вот черт тогда я еду в нашу деревню. На Новый Ну год. так на Новый год. Это во-первых. А во-вторых, что, мой день рождения уже был? Да, вы спали. Да, мамочка, уже О, прошел. блин, а я и подзабыл. А вот здесь, Максим, эти веточки нельзя взять для забора? Нет, Не подойдут? ну, чтобы прицеп был, то можно Не, ну было. смотри, Во, видишь, начинается. серьезно? Дождь. Капает. Это не дождь, Мокрый это снег. снег растет. Капает.
дороге. Лежит. Вот как, они чувствуют, видите, у кота есть чуйка. О, Конечно. красавец. Может, эти Жорик. марафоны каждый. Жорик, ты нас встречаешь. Да, Жорик, молодец. Это пушистенький-то что? Может, его Я помыл говорю, он кто-нибудь? здоровый. Мы ж моем его в ванне. Красавчик, Пошли, холодно. красавчик. Ну так можно. Тише, что вы меня сдаете? Так, Взяли, знали меня. давай, сейчас будешь смотреть. Так, ну-ка, ладно. Ща. Ух ты, громадина, конечно. Не, ну оно хоть даже и темного цвета, но оно так не особо, ну не сильно громоздко так выглядит, я думаю. А если еще покрасить в белый, то будет вообще здорово. Класс. А знаешь что, ты мне присылала картинку, да? Ну, Ну там, где был не угловой такой прямоугольный. И там вот эта полочка была вот так прямо на все 3 стороны. нет, там не было на 3 На стороны. 3, я тебе покажу. Покажешь. А тут смотрю, нет. Думаю, Там прямоугольный. было бы красивее. Да, прямоугольный, но вот на всех на 3 сторонах полочка. Будет спорить, а? Ну возьми, посмотри. Ну, Вот у мам, тебя хорошо, ваза я сейчас тебе самая. покажу. Я тебе сейчас 100% покажу. так. Я же не говорил, потом надо было так сделать. Так вот что надо. Да вы собираете залу. Так ее надо убирать. Не, я говорю, не убирайте, а собирайте. Я ее продумал. Конечно. Да. Мне что ли? Приезжаешь, холод, надо быстрее топить. Тут что там, 15 минут потеплее. Так это везде такие печки. О, у меня хлопец на работе сказал, у него печка. Ну вот, как у нас была. Он, говорит, натопил целый день печку, лег спать и ночью не вставал. Встал утром, такая дубарина. Вот вам и печка. То же самое. Ну да. То здесь как смотришь, Да, так а как в деревнях живут, так и живут. любуешься. Надо топить по Утром любасу. начинают опять с печки топить. То здесь хотя бы красота. Мясо ест. Конечно, сколько ваши эти кирпичи жевать. Вот так подперед. Ешь, ешь, хороший. Он, наверное, уже сухого этого корма наелся. Или водички надо ему. Ну, водичку он... Наш Феликс О, что-то Максим не везет дрова, особо дровишки. этот сухой Видишь, как корм. Максим возит Да, дровишки? Вот дверь, которую мы делали в ванну. Да что? Она уже высохла. Но уже не чувствуется запах окраски, да? Видела, как она покрашена, дверь? Нет, не обратила внимания. Она покрашена? Вот. Ой, ну, я надеюсь, она не навечно. В смысле? Дверь? Дверь. Ну нет, конечно. Что, вам нравится? Нет. И то с одной стороны Максим только купили, да? А, тут шурупчики, чтобы это не потеряли. Мне не нравится эта ручка. Не нравится? Она такую дверь. Ты какую-то хотела покруче? Надо было 2 одинаковых ручки купить. Максим, надо было 2 ручки покупать. Зачем там? Там закрыл и щелки, все. Ну а как ты потом магнит отдерешь? Точно. Точно. А я возьму, закручу туда шуруп, типа за это. Вообще, не нравится мне это, мне не по душе. Мне нравится. Да вот отсюда. А что мы еще купили? А, тряпку Да. купила для ванны специально, чтобы была отдельная. Вот такую серенькую, чтобы не перепутать. Ну, для пола ванны только такую. Ты уже положил, да? Дрова побольше. Ой. Ждем тепла, ходим, ждем тепла. Так, дамы и господа, здесь спор между 2 девчонками. Спор в том, Мы уже в чем? Смотрите, они поспорили. Юрьевна Юрьевна говорит, что вот эта вот полочка идет, знаете, там фотографии есть, по всему контуру камина. Да. А Женя говорит, что нет, только здесь с 2 сторон, раз, два. Угловой, а по прямой. Так? Да, по прямой. А Юрьевна говорит, на фотографии везде так. Они поспорили на 10 $10. $. Женя ищет каминчик Я этот. куплю на $10. Что же на них
купишь, нужно было на сотню. Юрина такая уверенная, Ой. он у меня здесь, Я это уверена, 100%, что он не потому что я такой. так расстроилась, думаю, как-то оно не смотрится. Нет, нет. Как-то он так стоит. Юрьевна, и эти как бы не полочки, хотели. а одной нету. Вы А ты это проспорили. самое, мне в белорусских дашь или в долларах? А? Ты мне дашь. Нам бы лучше сейчас. всё равно. Сейчас было. Вот, смотрите. Ну. Дайте. Раз, два, где три? А там разве третий Нет. нету? Это тот, который ты мне Да, присылала, это тут. Блин. Вот, вы сами видите. Раз, два. И Видишь? все, он там Хорошо. заканчивается. А там разве не Нет. идет Нет. вот туда? Нет. А я посчитала, что там Нет. тоже идет. Ну, посчитали. Кто проиграл? Вот мама вечно так спорит. Мама вообще такая Ну, потому что я спорщица. уверена была. Ну и что? Видите? Мне показалось, что там Ну тоже, тебе показалось. тоже идет за угол. Видите, если вы отсюда Так, пос... стоп. А как ты мне докажешь, что там нет? А Ну, и- Максим, того же угла. Не, а он полностью есть вот у него. стенка тут дальше идет белая. Ну, это значит, издержки. Оу, мани, Ну мани. Давай 10 долларов. Сколько там? 1000... Высчитай. 1110? На пустом месте мама будет знать, как спорить. Она вечно Е. спорит. Нет, Вот, я смотри, правда Так что была уверена, спорьте, что если он вы реально заходит уверены. туда. Вот этот шкаф. Я ж вам моргал, типа, не надо. Вот смотрите, мы купили такие магнитики. Один или два будут на ванную дверь, а этот я купила на А он, вот этот может, не будет шкафчик. держать? Не, будет держать. Ну, Будет. Ну потому что. А вечно- что, ты один купила? вечно- Нет, я купила вообще 5 штук. А Я вот сюда рассчитала- еще. А здесь я, не закроется. Я рассчитала как бы раз, два. и- Нет, и тут три. один. Тут И один. три. Тут один нижний будет держаться. Ну посмотришь. Все, жарко, девчонки раздевают. Смотрите, какой Магнитики. огнище. Хорошо. Это я наполовину Это открыл хорошо. этого, заслоночку наполовину. А вы не Тут уже засекали хорошо. время? Ну, 20 От минут. начала. 20? Может, это ты сильный огонь уже сделал такой, Максим? Женя, сделай меньше. Она сделает, смотрите, она может сделать, чтобы он потух. Покажи твоей маме, чтобы потух. Ну-ка, Смотрите, смотрите, как он делается красиво. Ух ты! О, класс, да? Ничего Вот сейчас он себе. потухнет, А смотрите. что Он это сейчас ты, не потухнет, а что это он ты будет. перекрыла? Тут трубу подачу подачу. воздуха? Смотрите, он да? сейчас затухнет, она откроет Подачу. кислород, и он Да, сразу... да. Закрой, Сейчас. полностью Я закрыла? закрыла, да. Сейчас. Ах, запах мне нравится. Просто он сильно, наверное, раскалился. Смотрите, как он Он мне тухнет. сейчас не Всё. потухнет, потому что... Здорово. Ну вы видите Разгорелся сильно. этот Но вот? минимум это совсем потушить? Не, ну, если- Минимум, да, если он это совсем- затухнет. Он затухнет. Ну, в смысле, делаешь чуть- приглушить, и он... Да. Чуть-чуть делаешь, чтоб чуть-чуть и шел, и все, ложитесь спать и на 6 часов. А, ну так совсем закрывать нельзя, значит, так же, как в печках, да? Нет, Пока тут... совсем не прогорит, нельзя. же Не-не-не, закрывать заслон. в том это Или и сейчас не совсем- играет В это. том и суть, что он Тут сказал, дым мы спорили. никакой не идет в дом. Понятно. А тут вообще... Воздуха. А тут сейчас такой вид, как вот электрические есть. А, эти ну, камины, потому что да? там Ну, такой постепенно. там. Видишь, тут Якобы. воздух именно с дома для горения не идет. Тут идет только забор воздуха, чтобы его прогреть и назад Все выпустить. поняла. Он не Всё живет. понятно. Вот сейчас откройте, смотри Смотрите, сейчас, как на начнет. всю. Круто. Как здорово. Ну это я говорю, мы Ну, с он, утра наверное- встали, да, тут тлели, ну такие вот головешки тлели. Ага. И мы положили, О, и сразу Максим как начал тепло поджигать. А я говорю, Максим, давай попробуем просто открыть этот вот, ну, воздух, подачу, чтобы оно само разгорелось. Мгм. Ну, знаешь, как будто дуешь. И Максим наложил дров на эти головешки. Они даже не горели, они красные не были, да, они были такие темные. Ну, так видно немножко было, да? Мы положили, оно, включили воздух, оно пшух, и загорелось само. Это, видите, я так понимаю, он разгорается, видите, этот кирпич тот черный, значит, он еще не накалился полностью, Ага. камин. Когда он будет, наверное, Ну, это в даже... комнате тепло уже ощутимое. Ну, здесь такое я уже идет. сидеть не могу, мне уже все лицо горит. Ну, Да, ты так у меня сидишь тоже, ближе. во. У меня тоже. А представляете, Женю вынес Ну, это, ванну наверное, сюда, поэтому еще так посадил. работает хорошо, потому что еще дымоход ну, новый, Да, да. ничем не замусоренный еще. А если бы дрова хорошие были, то он Ну, бы не загрязнялся. Тут еще очень хорошо, что воздуховод с улицы, который берет. Если с отсюда, то здесь бы, конечно, тяжело было. Как красиво. Правда, похоже на, как вот эти электрические, есть такие пламя, там такая имитация этого пламени. Мы можем вам такой поставить, он тепло будет в городе. Где, в городе? Ну, имитацию, что вы говорите, А, имитацию? Да, ну, куда там поставишь, Максим? на балкон. Раздевайтесь. Взял такие маленькие саморезики и магнитик. Сейчас прикрутим магнитик. Будем прикручивать с нижней стороны здесь вот.
Прикрутим, попробуем, что получится. Юрьевна ходит там. Балдеет. А, вдвоем уже ходят. Что они там лазят? О, пошли. Ходят там. Самолетик те ребята. Не, дальше пошли. Что уж они там делают? Так, короче, сделаем поближе, потому что она закрывается и не будет доставать. Переделаем поближе сюда, я сделаю немножко. Испытываем. О, совсем другое дело. Так, Максим уже прикрепляет до ванны магнитик. Так, делай пока. А я вот этот шкаф забыла протереть с этой стороны от пыли. О, какая пыль. Мышки больше не попадаются в наши ловушки. Это хорошо. Может, тебе ванну набрать с пенкой? Ляжешь? Типа, мама, Нет, ты же смеешься. Чего? что ты несешь? Чего, мамочка? Максим, может грядку перекопать? Мама хочет что-то по огороду все сделать. Значит, надо несколько, если не держит. Мама не сдержалась, переоделась, пошла работать. Максим сказал, что мне делать? Пошла работать. Максим сказал ей, задание дал, норки, которые вырыл крот, их разбурить. Так, что мы сделали? Максим сделал магнитик один. Свет не выключил. Эть. Оп. Ручку, которую мы купили. Вот эту. Мне она не нравится сюда. Вот. Мы купили только одну. Надо две ручки, чтобы с одной стороны и со второй стороны. Купим, наверное, другую ручку. Две купим ручки. А эту, у меня есть дома бумага для обклеивания шкафов разных. Я покупала в светофоре. Обклеим его, он такой под мрамор, бумага. Обклеим этот шкафчик, потому что мне не нравятся вот эти вот вставки. И попрошу Максима эту ручку выкрутить или сама выкручу. И сделаем сюда вот такую вот ручку. На этот шкаф где-нибудь здесь. Вот так. Эта ручка не пропадет даром. Мы включили телевизор уже. Смотрим. Я смотрю. А они пошли работать вместе с Жориком вон. Работнички. Мои работнички. Еще по дровам. Будем пока использовать вот такие не очень качественные дрова для растопки. Видите, от них и дым, и стекло грязнеет. Но будем освобождать. Этой зимой будем топить ими. Будем освобождать дровешню. А уже в следующем году, или может в этом, все стопим. Закажем такие хорошие березовые дрова. Как раз дровешня освободится и заготовим дрова. Уже хорошие. Ой, тепленько, хорошо. Вот здесь такая щель осталась. И Максим сейчас набьет брусочек такой. И ее не будет. Оп. Здравствуйте. Краска еще пахнет немножко. Но видите, такая краска высохла. О, прикрепилась. Краска высохла. И стало так немножко в ОСБ где-то видно, как дерево, а где-то прям такими полностью закрашено. Здравствуйте. Дайте мне выйти, пожалуйста. Дайте выйти. Мама сказала, камин как в кино.
красиво. Красиво горит. А мы сейчас будем обедать. Снимаю. Работяги пришли. А Женя, как всегда, ничего не делала. Как Жорик. Ничего, что я помыла полы? Полы мыть это... Я помыла полы, и они даже быстро высохли. трудная работа. Нет, тут была еще пыль такая. Надо бруски купить. Надо купить бруски и будем начинать уже комнаты, да? Не будем, а будешь начинать. У меня двойные. Так, вот я вчера готовила супчик. Такой вот супчик. С фрикадельками, с рисом и с плавленным сыром. Так, вторую мисочку подогреем. Надо было, Максим, еще мисочки купить такие голубенькие. О, сели вдвоем работнички года. А ну, уматывайся отсюда, грубиян. Ну и я бедный. Мой папа Фильм. знаешь, как даст. Ого, какие дети. Да? Выходи. Так, все, мы собираемся уже в город. Я не собираюсь. Девчонки Я уже стою здесь, все мне хотят такое. здесь. Девчонки. Конечно, возле каминчика. Юрьевна тоже не хочет. Мамочка, а медитация это обязательно с закрытыми глазами или нет? Или можно просто на огонь смотреть и медитировать? А? Можно. Все можно. Все, я остаюсь медитировать. Все, Женя остается, а мы едем назад в город, потому что надо сегодня на работу. Так что спасибо, кто смотрел это видео, ставим лайки, подписываемся, колокольчик не забываем, оповещения, чтобы не пропускать наши очередные классные видосики. С вами был Макс Мастер, Женя Любимка и Юрьевна трудоголик. Ой, ладно уже. Она не трудоголик, она не перекопала грядки. Не надо их перекапывать. Я вам еще и грядки буду перекапывать. За что? Все, пока. Слишком дорого вам это будет. Прощайтесь. А, да, пока, всем пока. Хотя я и не поздоровалась. Вот, да. Пока. А не поздоровалась, потому что Женя неожиданно вечно тычет свою камеру. Не, чтоб предупредила, я бы хоть свистка накрасила. Свистка. Свисток. Надо было всудить.